Садиков Данил, МБО, Балтасинская гимназия, 10 класс. Прости меня, твоего рядового, самую малую часть твою. Прости за то, что я не умер смертью солдат в жарком бою. Кто посмеет сказать, что я тебя предал? Кто хоть в чем-нибудь бросит упрек? Волков свидетель, я не струсил, пылинку жизни моей не берег. Содрогающимся под бомбами, обреченным на гибель, как в кольце, видя раны и смерть, товарищи, я не изменился в лице. Слезинку не выронил, понимаю, дороги отрезаны, слышу я, беспощадно смерть считал, секунду моего бытия. Я не ждал ни спасения, ни чуда, к смерти взывал. Приди, добей, избавь от жестокого рабства. Молил милительную, скорей! И я ли спутнику в жизни обращался? Не беспокойся, писал же. Последняя капля крови капает на клятве моей. Всегом присягал и клялся, идя на кровавую войну. Смерть улыбку мою увидит, когда последним дыханием вздохну. Смерть обманула меня, смерть обошла, прошла стороной. Последний миг и выстрела нет, не изменил мой пистолет. Скорпион себя убивает жалом, орел разбивается о скалу. Разве орлом я не был, чтобы умереть, как подобает орлу? Поверь мне, Родина, был орлом я, горела во мне орлиная страсть. Уж я и крылья сложил готовы, чтобы умереть, в бездну смерти упасть. Что делать? Отказался от слов, от последнего слова. Вдруг пистолет, враг мне сковал полумертвые руки. Пыль занесла мне кровавый след. Я вижу зарю над колючим забором. Я жив, и поэзия не умерла. Пламенем ненависти исходит. Раненое сердце. Вновь заря над колючим забором, будто подняли знамя друзья. Кровавый небо всеорден, душа полоненная моя. Только одна у меня надежда, будет август во мне ночном. Гнев мой к врагу и любовь к отчизне выйдут из плена вместе со мной. Есть одна у меня надежда, сердце стремится к одному, в ваших рядах идти на битву, дайте, товарищи, место ему.